В пятом уроке мы с вами научились вводить нового сотрудника. В этом же уроке мы с вами научимся делать приказ о приеме на работу, то есть принять человека на работу. Значит, как вы видите, у нас, когда программа включается, сразу горит вот такой вот общий журнал. На сегодняшний день у нас кадры, договоры, он абсолютно пустой. Для того, чтобы принять человека на работу, есть либо можно вот здесь, вот есть документы, прием, изменения и так далее. Но очень удобно пользоваться с правой стороны вот таким вот, так сказать, пультом. Это здесь горячие клавиши, которые встречаются чаще всего. Для того, чтобы принять человека на работу, мы нажимаем на прием. Высвечивается вот такой документ о приеме на работу. Нумеруется нумерация ежегодно, новая. Ставим дату, с какого числа мы принимаем человека. Предположим, с 1 июня. Приказ, номер, который у вас идет в ваших кадрах. К примеру, это номер 15-К. Вы вправе ставить нумерацию. Кто-то ставит К, кто-то ставит О, либо кто-то ставит ОК, то есть отдел кадров, кому как удобно. Лично я делаю, что прием на работу это с буковкой К, увольнение это уже с буковкой У. То есть, ну опять же, это кому как удобно. Следующее, мы выбираем сотрудника. Кого мы будем принимать на работу? Нажимаем на кнопочку с 3 точечками и находим того физического лица, которого нам необходимо принять на работу. Мы с вами это делали в 4-м уроке. Петров. Статус работы. Основное место работы. Если у нас человек принимается по совместительству, то есть это не основное его место работы, то мы здесь выберем, по какому совместительству он у нас принимается. По внутреннему, по внешнему. То есть как это понимать? Если человек работает у нас, например, на должности бухгалтера, и также его принимает по совместительству на должность кассира, тогда в данном случае мы будем также делать приказ на работу, только мы поставим, например, по внутреннему совмещению. Итак, у нас человек принимается на основное место работы. Также, если это внешний совместитель, поставится галочка. Принимаем на постоянно или на временно. То есть здесь вы уже ставите галочку. Если вы поставили, что временно, обратите внимание, по какое число. Документ увольнения. Создавать и не проводить. То есть вы сразу можете либо создать и провести, сразу и увольнение. Предположим, у нас человек принимается на постоянное основное место работы, поэтому ставлю галочку «Постоянно». Трудовой договор. Чаще всего ставится трудовой договор такой же, как приказ, но, естественно, он может отличаться. Поэтому ведем договора, ставите номер, какой у вас идет по вашей нумерации. Какой вы будете ставить номер 1, 2, 3, с косой, без косой, с буквами, без буквами, это абсолютно ваше право. Что хотите, то и делайте. Подразделение. Здесь вы выбираете подразделение. Следующее. Рабочий табель. Как человек работает. Предположим, 40-часовая неделя. Начисление. Оклад. Если у него может быть почасовое и так далее. То есть у нас человек работает на окладе. Источник заработная плата. Следующее, значит, мы должны поставить рублей в месяц, какой у него оклад. Предположим, 10 тысяч у него оклад. Должность. Какая должность? Пускай это будет у нас техник. Для того, чтобы ввести новую должность, мы нажимаем клавишу «Добавить». Код ставится автоматически. Здесь вы вводите, к примеру, кассир. Категория. Кто это? ИТР. Система оплаты труда по окладу. Разряд сетка, то есть это вы уже можете указывать. Предположим, там оклад 5000 рублей. Указываем, что это рубли. Сколько часов в неделю работает. Пускай это 5-часовая, например, у кассира. Начисление с оклада. Статьи затрат. То есть вы указываете
В основном пускай производство будет. Какие надбавки, условия труда. То есть здесь это вы все указываете. Нажимаем и выбираем. То есть список вредные профессиональные, да, стаж основания, выслуга основания. То есть здесь-то вы все вводите. То же самое, что касается и начисления. То есть если у нас идут какие-то дополнительные надбавки у этой должности, то есть какие-то там за сверхурочные или еще что-то. Так, нажимаю Delete, мне не надо надбавки никакие. После этого нажимаю ОК. Вот таким образом у меня появился кассир. Вот мы выбрали с вами техника, как вы помните, разряд. Если он у вас есть, то вы выбираете. Лично мы разрядами не пользуемся. Так, надбавки удержания. Так, прошу прощения, как выздороветь не могу. Так, значит, у нас 50% у него идет районный коэффициент, 80% северная надбавка. Все верно. Как вы помните, у нас у человека идет исполнительный лист, который мы с вами ввели в 4-м уроке. Так, условия труда. Здесь вы выбираете, если это особые какие-то. Список вредных профессий, стаж работы указываете. Так, территориальные условия, так, это у меня все заполнено. Дополнительный отпуск. У нас, значит, идет лично у нас, да, в Ямал-Ненецком автономном округе у нас идет 28 дней основного отпуска и 24 дня дополнительного отпуска. Так, шкала измерения северных надбавок. Значит, это если у человека идет неполные северные надбавки, то они начисляются. То есть и каким образом будет начисление. То есть здесь введено, да, если нажать новую, то высветится вот такое окошечко, и мы с вами вводим, что каждые полгода начисляется там, по 10%, максимальная, когда начислится 60%, то следующие 10% за год. То есть 2 года надо будет отработать, чтобы получить 80%. Ну и так далее. У нас просто еще есть здесь льготы до 30 лет, там в 2 раза быстрее идет, да, поэтому у меня ускоренный для молодежи, я прописала это для себя, то есть для удобства. Так, следующее. Доход с предыдущего места работы. Вот это обязательно надо для того, чтобы вам предоставить человеку стандартные вычеты по НДФЛ для расчета налогов, для расчета больничных, отпускных, ну и тому подобное. Ввести базу для расчета больничных. То есть, видите, мы вводим те базы, которые у человека были за предыдущие 2 года плюс 13 год. К примеру, за текущий год у человека там он принес, что у него 41 тысячу он заработал на основании справки 2 НДФЛ. Вот это вводится. Вот эти базы, они вводятся, прям есть специальная справка по начисленным денежным средствам для исчисления больничных. Тоже даже в Камин она замечательно эти справочки все делает. Предположим, мы тут указываем, какие там у него были начисления за год. Так. Ну, я просто от балды беру абсолютно. Так. Пускай здесь тоже 41 тысяча будет. Вот таким вот образом я все ввела, все, что необходимо. После этого мы нажимаем «Записать», «Печать», форма Т1. Вот он, приказик. И дальше остается только его распечатать. После этого обязательно не забываем поставить ОК. Таким образом, обратите внимание, у меня появился приказ о приеме на работу. Если у вас останутся вопросы, спрашивайте. На этом до свидания.